Штаба по эпид-ситуации. Узнаем о текущей обстановке в республике. Предлагаем послушать. Лена Николаевна, здравствуйте. Расскажите об эпид-ситуации на сегодняшний день в республике. Добрый день, уважаемые жители республики. За прошедшие сутки, по данным Роспотребнадзора, было выявлено 116 случаев новой коронавирусной инфекции. В том числе заболели 24 ребенка. Из 92 взрослых непривитых было 90, то есть это 98%. На сегодняшний день в стационарах медицинских учреждений получает лечение 803 пациента. При этом состояние многих, это 735 человек, оно средней степени тяжести. Есть пациенты в тяжелом состоянии, 68 пациентов. Из них 67 пациентов или 98% не привитых. Мы понимаем, насколько это сложная инфекция, и на сегодняшний день в реанимации врачи борются за жизнь 16 крайне тяжелых пациентов. По районам республики на сегодняшний день на ежедневном контроле остаются те районы, которые, в общем-то, у нас всегда звучат, к сожалению. Нерюнгринский, Алданский, Хангаласский, Сунтарский, Среднеколымский. В этих районах 5 до 9 случаев за сутки. Что касается прививочной кампании, то на сегодняшний день в республике привито 519 586 человек первым компонентом. То есть это 72,5% взрослого населения. Хочется с удовлетворением отметить, что есть районы, где высокий процент вакцинации первым компонентом. Значит, свыше 90% это 5 районов: Алаиховский, Верхнеколымский, Мунский, Нижнеколымский, Среднеколымский районы. Свыше 80% 4 района: Абыйский, Жиганский, Ленский и Оленёкский районы. В городе Якутске на сегодняшний день процент вакцинации первым компонентом составляет 75,7% взрослого населения. Но, к сожалению, есть районы, где процент вакцинации ниже 60%. Это Чурапчинский район. На сегодняшний день процент вакцинации составляет 56,8%. Это первым компонентом. Уважаемые жители республики, в связи с тем, что возрастает уровень иммунизированных, то есть иммунная прослойка в республике, Айсен Сергеевич Николаев подписал указ, согласно которому изменились требования, то есть по QR-кодам для допуска в торговые центры эти требования отменяются. Режим работы предприятий общественного питания продлевается до часу ночи. При проведении официальных спортивных мероприятий допускается заполняемость зрительного зала на 50%. Уважаемые жители республики, всем хочется пожелать крепкого здоровья. Благодарю за внимание. Спасибо, Лена Николаевна. Это был брифинг оперативного штаба по эпид-обстановке, а мы идем далее и переходим к выпуску новостей. И вот его основные темы. Вопрос о строительстве Ленского моста в Якутии остается в повестке правительства страны. Акционерное общество «Якутвопторг» запустило новую схему завоза продуктов питания в арктические районы. Кабинет